В нашей семье принято чтить память о предках и передавать от поколения к поколению семейную историю, свои традиции. Об одном из своих прадедушек я сейчас хочу рассказать. Это уроженец Мостовского района Гродненской области, выходец из обычной крестьянской семьи, Аскирко Михаил Константинович. Великая Отечественная война началась, когда ему было 36 лет. Он был женат и имел 3 детей. На фронт был призван и служил в 633-м стрелковом полку 157-й стрелковой дивизии в качестве рядового Красной армии. Участвовал в освобождении Праги, дошел до Японии, имел боевые ранения. Его боевой путь был отмечен такими наградами, как Орден Отечественной войны 2-й степени, медаль за отвагу, медаль за освобождение Праги. Вернувшись домой с окончанием войны, прадедушка жил обычной жизнью. Работал в колхозе, растил с женой детей. В 1946 году родился 4-й ребенок – мой дедушка. О войне старались вспоминать нечасто. Очень тяжелое было время для семьи и страны. До нас, правнуков, дошло несколько историй о его фронтовом пути. Особенно впечатлила такая. Во время боевых действий нужно было выполнить задание командира и доползти до огневой точки по хорошо просматриваемой противником местности. Все понимали опасность ситуации. Тогда прадедушка вызвался сам добровольно выполнить это задание. Благодаря своему мужеству он остался жив, а вражеский снаряд, к большому сожалению, попал в укрытие и уничтожил оставшихся там его товарищей. Вот так простой человек, скромный и тихий белорус, примером своей жизни учит нас, своих потомков, быть смелыми, любить свою родину и семью и при необходимости находить в себе силы для важных решений. Считаю своим долгом, а также учу своих младших братика и сестричку помнить о подвиге прадедушки и миллионов советских людей, которые как могли боролись с немецко-фашистскими захватчиками и приближали великую победу.